Милостивый наш Никола, где бы ты ни был, явися к нам. Скажи Спасу о нашей тяжкой страде. Заступи, защити русскую землю. Благослови русский народ великим благословением своим на новую, грядущую жизнь. Святитель Николай. С высоких гор далекой, древней Ликии он Слово Божье нес во мрак низин. Как подлинные светочи великие творил свой подвиг меж толпы один. И все тянулись к сердцу лучезарному, как в лед и холод к теплому огню. У сколькие остались благодарными за данный ищущим сердцам приют. И он не осуждал, не проповедовал, но помогал везде, где только мог. Идти путями света заповедовал, и помнить, где любовь, то там и Бог. Для каждого растущего сознания давал простые, нужные слова, исполненные чувством сострадания, всего совсем, единства и родства. На всех путях хранил и братство взращивал, растут и по сей день его дела, и в наше время роковое, страшное нас бережет святитель Николай. Часовня святого Николая в Новосибирске. Белокаменный витязь стоит на дозоре, в самом центре России сияет доспех. Непреклонная стойкость горит в его взоре, только с ним ждет страну небывалый успех. Беспощадная битва идет на планете, бьется воин небесный с коварною тьмой. Утвердившись сердцами в величии света, мы поможем ему в этой битве святой. Разделение людей не пройдет в одночасье, каждый сам изберет свой удел, и тогда дух, свободный в добре, обретет свое счастье, но упрямый во зле сгинет в тьму навсегда. Образ святого Николая. Нас не выдаст Никола, если мы его помним.
если верим и знаем, что спасение придет. И его дивный образ над дверями часовни сострадательно смотрит и с надеждою ждет, чтобы мы хоть на время отложили заботы, устремились всем сердцем в беспредельную высь, и навстречу прольются неземные щедроты, наполняя отрадой безотрадную жизнь. Часовня Святого Николая в Новосибирске. Нет без магнита ко свету дерзания, нет без подвижника граду стояния. Светит над городом солнце незримое, дивною щедростью неистощимое. К светлой обители мы устремляемся, к чудному образу мы обращаемся. В бедах утешит, ободрит в смятении, сердце направит стезею спасения. Помощь спешит к нам и морем, и сушею. Чудо творится любовью насущную. Сердце твердыни несокрушимое, граду защита, стена нерушимая. Часовня Николы. Воином золотошеломом, светлой свечой Христовой, пламенно-вечным словом, заповедью, основой, песнею родниковой, вестью о новом мире высится храм Николы в сердце моей Сибири. Чисто его стремление, мощно его молчание, вестника приближения огненного венчанья. В светлый праздник Николин сердце дышит свободно, льется звон с колоколен, отступают невзгоды. Меж распахнутых ставен небо чисто и ново, человек не оставлен, с ним Николино слово. Слово сердце живое поднимает на подвиг, свято верим Николе, он в беде не подводит. Колокольные звоны душу светом омыли, нас Николины зовы к небесам устремили. Здравствуй, вешний Никола, проходи и господствуй, пусть на русских просторах дух навеки проснется. Отче наш, Никола, благодарность льется из сердец согретых помощи огнем. Прорастаем в небо, счастье нам дается быть с тобой, Никола, быть в луче твоем. Есть твоя защита, в сердце нет обмана, в сердце есть опора, свет твоих очей. Ты призвал на подвиг тысячи Иванов для Руси великой, для планеты всей. Русский Бог, Никола, поводырь небесный, помоги, заступник ты Руси святой. А тебе, Никола, Русь слагает песни, и с тобой в молитве сердцем и душой. Мы молимся пречудному Николе, заступнику на суше и на море, великому вселенскому святому, любимому и самому родному, который нас в беде не оставляет и в горе неизменно утешает, чтоб мы не забывали никогда, кто любит нас и с кем легка беда.
Thank you.